Ну а перед просмотром данного видеоролика я бы вам посоветовал подписаться на один прикольный канал. Опачки Чайна. Этот чувак делает обзоры на посылочки из Алиэкспресс. Он будет выпускать видео каждую недельку, ведь каждую недельку будет ему приходить новые посылочки. Что ж, ребятки, подписываемся. Всем привет, ребят, с вами снова Мистер Силмен, и это уже 27-я серия по битве строителей в Майнкрафт. Играю я, как всегда, на сервере Mineplex. Собственно, сейчас нам выпадет тематика, которую мы должны будем построить. Что же это? Summer. Лето. Окей, лето так лето. Я даже не знаю, как его еще изобразить. Я уже его по-разному изображал постоянно, а песочек, пляж, ну это как-то банально было. Ну давайте попробуем последний раз сделать эту тематику, потому что я ее делал уже реально очень-очень много раз. И еще раз делать уже потом я больше не буду. Что ж, сделаем пальмы, сделаем лежачки. Вот из ковра. Сделаем стенды, то есть возьмем декоративный блок. Где у нас? Вот из адского заборчика. И нужно будет для механизма нам паутинку взять. Нить. Далее, ну что ж, делаем наш остров. Потом под самый конец я все залью водой, потому что если песочек активировать, он упадет, собственно, в воду у нас и будет немножко не очень, потому что он упадет в воду и он разломается. Здесь вот такой вот баг есть, собственно. Ну, может, его специально так сделали, чтобы... Я даже не знаю, зачем это сделали. Ну что ж, все же это сделали зачем-то, ну, пусть. Так они посчитали нужным. То есть мы все построим и только под самый конец зальем все водичкой, чтобы у нас ничего не упало и не вышла печалька. Так, собственно, сделаем тут два зонта. Тут зонт. Нет, вот здесь он пусть будет. Здесь. И вот тут будет. Тут будет два лежака. Так. И вот второй. Не, может даже какой-нибудь другого цвета того взять. Декоративный возьмем желтенький. Вот так вот. Все это можно убрать. И здесь можно взять... Вот это уже нам не понадобится. С декоративных возьмем... Не знаю, оранжевенький. И зелененький. Вот. И сейчас, собственно, сделаем. Ставим сюда паутинки. Так. Стоп, немножко не так сделал, как я хотел. Наверх ставим паутинку. Ой, вот эту вот нить. Тут нить. Вот, нормально. Сейчас то, что нужно. Вокруг теперь обделываем. И вот таким вот образом, незамысловатым особо, мы можем сделать прикольный зонтик, который будет парить в воздухе. Вот, собственно. Тут будет оранжевенькая, оранжевая. И то же самое проделаем здесь. То есть поставим вот сюда паутинку везде, со всех сторон. Так. Вот как невидимый блок. Можно паутинку здесь использовать, и это достаточно неплохо вроде как выглядит. Тут пусть зелененький будет. Зелено-белый. Так. Все, далее делаем. Вот тут у нас будет пальма у нас. Вот такая. Все. То есть наверху закроем. От нее пойдут 4 веточки во все стороны. Ну, это будет достаточно неплохо вроде смотреться. И тематику лета, ну, я придам. Вполне себе так. Что ж, все делаем со всех сторон. Нужно сейчас сделать вторую пальму. Она будет где-нибудь вот здесь. Так. И желательно наискосок ее делать. Вот таким вот образом. Стоп. Вот. Так. Да, нормально. Тут будет пальма. Немножко поменьше. Все, у меня остается как раз уже не слишком так много времени. И сейчас под самый конец я просто разолью водичку. И это будет достаточно неплохо смотреться. Так.
Готово. Также поставим 2 вилледжеров, то есть жителей, которые у нас тут лежат. Тут и вот здесь. Хорошо. Все, опции. Меняем на воду. Ну, вуаля. Райский островок. Вполне себе. Даже неплохой островок такой получился. Прикольно. Что ж, у нас есть целых 15 секунд. Я не знаю, тут уже я ничего не успею построить. Не знаю, разве что стражей в воду. Все, даже нельзя их. Ну ладно. Все, мы все убираем. Так и оставим. Тематику лета, в принципе, я передал. Что ж, тут тематика лета. Ну, лето. Лето можно по-разному изобразить, и почему бы не бассейн? Окей. Вот, если честно, окей. Потому что... Серьезно, взорвали? Ну, ребят, ну вы чё? Это уж совсем. Взорвать такое, там, вполне себе нормально было. Ну так, ну ладно, это их мнение. Здесь что? Поставили какой-то пляж, и... Я даже не понимаю особо, что это, как там мех. Не очень, если честно. Да, парни. Парни, видно, постарались. Серьезно. Такое ставят как-то вот не особо. Вот этому Гуд поставил что-то. Не знаю, может они в тиме. Ну, не знаю. Как бы за такое. Что ж, далее вот такая вот построечка. Ну, лето. Ну, какой-то плод. Но это не лето. Немножко непонятно. Ну, лето, ну, все представляют собой, наверное, островочек, умыть солнце, или же, не знаю, лесок, чтобы было все светло, прикольно, дети играют. Вот как-то так. Здесь лето, ну почему? Ну, тут мало что сделал, насадил деревьев, ну, я не знаю. Я даже оценку ему не успел дать. Как-то вот, блин, думал, что дать, и в итоге ничего не дал. Тут он типа пытался с деревом что сделать. Хотел сделать большой себе гамак, но, блин, это легкая постройка, и он не успел ее сделать. Чувак, мех тебе, даже самую плохую. Ну, не успел ее поставить, ну да ладно. Что ж, какие-то у нас сегодня не очень построечки. Серьезно. Тут... Я не знаю. Ну ладно, тут окей. Типичная построечка какая. Ну, окей, ладно. Ничего. Мой островочек. Ну, он как бы на гуд более-менее как-то сделан. Потому что есть какие-то пальмы, есть какой-то островок, и это напоминает, мне кажется, лето. По крайней мере, я его себя так вижу. Курортный отпуск, вы там типа вдвоем с кем-то. Вот, достаточно неплохо. Смотрите, какое солнце, блин, прикольно. Языки пламени прям аж вылетают. Но вот тут немножко печалька. Кстати, паутинку тоже поставил, молодец. Эх, я ему окей дам, потому что тут слишком мало всего. Что ж, мне... нет, это даже не последний был. О, вау. Крутая, большая постройка, ребят. Вот за это год. За это год зонт он долго делал, сделал себе лежак. Слушайте, вот это вот прикольно, только он немножко сместил бы его. Вот это неплохо. Мне кажется, вот эта постройка победит. Ну что ж, по щелчков и... Серьезно, да? Вот, ребят, ну... Кто друг там амейзинги, я вроде видел, как ставили, но... На такое, это уж совсем, мне кажется. Окей, собственно, я перейду на другой сервер, потому что ребятки, которые там троечком в тиме строят какую-то фигню и получают хорошие оценки. Это немножко странно. Ну что ж, ладно, не беда. Прервусь на паузу, и в следующей игре мы продолжим. Что вторая на сегодня постройка, и нас попросили построить Северный полюс. Ну, не будем заморачиваться, делаем все изо льда. Построим, возможно, Санту, эльфов. И мне кажется, я не прогадаю с такой тематикой. Так. Санта, ну что, не знаю, черную обожженную глину еще ему возьму. Это все есть, возьму для глаз. Ну, у них будут желтые, для Санты голубые.
и будет достаточно неплохо смотреться. Что ж, делаем Санту. Санта будет небольшой, достаточно. Вот тут можно беленький, кстати. Тут у него штаны пошли. Он будет немножко пикселярный у меня. Я не буду делать как... Мне ж не просто нужно построить Санту, а Северный полюс. И я хочу, чтобы у меня было похоже на то, что это серьезно Северный полюс. Ну нет, это уже слишком будет для живота Санты. Хоть и Санта он немножко толстенький по сравнению с нашим нормальным Дедом Морозом. Так, у меня сейчас немножко подлагало. Все, нормально. Например, до сюда мы подняли. Кстати, блоки я немножко неудачно выбрал, так что мне нужно сделать немножко вот так, что ли. А, нет, наоборот. Вот так. Все. И здесь вот это вот все поднять, потому что голова получилась очень-очень печальная. Ну что ж, здесь мы это сделали. Тут убираем лишний блок. Тут у нас пойдет голова самого Санты. И она будет, естественно, большая, чтобы мы могли там уместить все его нормальное, красивенькое такое личико. Что ж, на сюда, например, поднимаем. Сзади мы его закроем, ну, попозже. Главное сейчас нам сделать глаза ему. Так, тут глаз. Все это закрываем белыми блоками. Серьезно, что Майн сегодня подлагивает. Ну да ладно. Нос вот сюда. Табличку. Сразу же табличку. Вот. Табличку сюда. Готово. Далее можно... Ну, естественно, борода. Вот она у него здесь идет. Так. Вот так. Все, она где-то вот здесь вот у него пойдет. Тут, может, закроет что-то. Вот так пойдет. Все, нормально. И шляпа. Кстати, у меня остается совсем уж мало времени. Это очень-очень печально. Так, примерно вот так. И вот сюда вот она пойдет. Здесь будет бомбошка висеть у Санты. Такая вот небольшая. Здесь до конца закроем, чтобы не было видно глаз. И тут можно ему до конца закрыть то, что у него тут волосы. Ну что ж, мы на остальное, наверное, не успеем уже. Сделаем ему руку. Ну да, в принципе, нормальная рука сойдет. И здесь вторую руку, которая уже притягивается к нам с подарочком, возможно. Так, то есть вот будет подарок. 3 на 3 блока мы. Ну, я мало что тут успел, конечно, изобразить. Отвлекся немножко от темы, но сделал постройку достаточно, вполне себе такую презентабельную, большую. И эльфа я не успею сделать, наверное. Маленького эльфенка я сделать не успею, скорее всего. А может быть и успею, я вот не знаю. Что ж, так. Вот у него голова. Все, так. Вот. И теперь понадобится вот тут. Нет. Нет. Вот тут ротик. Готово. Нос. Механизмы, кнопочки. Кстати, белый блок забыли. Белый блок. У нас нормально, в принципе, времени. Мы должны успеть. О, господи, нет, мышка. Что-то... Это что сейчас было? Офигеть, я пронажимал на мышку, и она только потом у меня все это сделала. Ладно, вот мы сделали эльфа и сделали Санту, который ему превозносит подарочек. Ну, на Северный полюс не скажу, что похоже, но более-менее как-то похоже. Что сделали здесь? Сделали, то есть, Санта. Ну, тут его самого нету, и тут что-то немножко непонятное. Ну, тут на окей, если честно, гуд я тут не поставлю. Но Северный полюс у меня ассоциируется с чем-то новогодним, Сантой. Ну, просто Северный полюс, одна грубая ледышка, пингвины мороженые с большими яйцами строить как-то не очень хочется. И вот это вот Северный полюс, нет, чувак, это уж совсем вот легко. Я понимаю, это... Можно его так изобразить, то что вот ледовитый океан, и там как-то вот не очень, если честно. Так, ну тут иглу построили. Окей, игла, ну окей.
9 человек нас. Что ж, ну ладно, достаточно неплохо. Что у нас тут? Северный полюс. О, вот это вот прикольно, кстати, собачки. И вот, да, вот это вот неплохо смотрится. Вот тут, блин, я даже гуд дам. Серьезно, очень классно. Только вот тут бы немножко закончил с санями, было бы точно гуд. А так, ну гуд с натяжечкой. Ну что ж, ничего, нормально. А тут что? Ну тут постарались сравнять, ну хотя не особо. Ну, как бы... Ну тут на окей, но тут строить особо нечего было. Может он парился, что построить, и вот что-то ломал, изменял. Скорее всего, вот все так и было. А дальше построечка. Ну, сделали, опять же, иглу, закрытую почему-то. Или с маленьким проходом слишком, не знаю, тут на мех, если честно, даже. Как-то вот на окей мне не хочется тут ставить. Прям совсем. По всем тематикам пока что не совсем понятно, что это Северный полюс. Потому что Северный полюс так просто это не изобразить. Что-то новогоднее, да, но Северный полюс это что-то уж слишком. Тут тоже мех. Как-то вот печально. Там было намного креативней. С палочкой такой. С ребятками. О, вот, собственно, моя построечка. Не знаю уж, как ее оценят. Какую-нибудь большую, хорошую оценочку поставил, Крибер еще держит. Самую плохую оценку. Ну почему? Зачем так делать? Диджей Флоба. Ну окей, диджей Флоба. Посмотрим, что ты построил у нас. Для Северного полюса. Тут, походу, эльфы, типа, делают подарки. Ну что ж, близкая фабрика игрушечек. Ну так, на мех как-то вот. Не особо. Блин, ну, даже может... Нет, все равно мех. Окей, я тут не поставлю. Что ж, подсчет очков ведется, и сейчас покажу нам победителя. Что ж, выиграл этот чувак, которому я поставил гуд, и меня спустили на 3-е место. Что ж, достаточно неплохо. Хотя бы сейчас тоже призовое заняли, как и тогда. 3-е, ну, что поделаешь. Может, ребятки оценивать не могут нормально. По должностну. Ну да ладно. Прямо на паузу и дальше продолжим. Теперь нужно... Ну, помните, как я строил химнии? Я построил, собственно, зелье-варку. И причем построил я ее достаточно красивую. И сейчас нам нужно уже построить нормальный камин. Нормальный камин, и я его сделаю из разноцветных красивых носочков. Сам камин, естественно, сделаем будет у меня, не знаю, каким-нибудь... Ну, что я парюсь, в принципе, кирпич. Кирпич возьму сейчас, и из него нормально будет. Подождите, а где нормальный кирпич? Нормальный кирпич, где же ты? Где ты у нас? Так, я его найти не могу, это проблема. Вот, нашел. Отлично. И, естественно, понадобится мне огонечек. Для этого инструмент огнево. Возможно, еще и возьму я коврик. Красный коврик. Ну все, теперь все готово, и можно уже начинать строить. Что ж, я выбирал блоки целую минуту. Это достаточно долго. Ну да ладно. Примерно вот такой вот камин будет. Так, то есть, вот он тут пойдет. Здесь все закроет, будет висеть у меня носочки, в которых типа конфетки. Ну, как вот американцы делают, меня, ну, не знаю, в принципе, должны понять, что я, собственно, хотел передать в моей построечке. Так, тут мы закрываем, здесь закрываем, сводим потихоньку все в один блок. Ну, не пирамида, естественно, а то это как-то уже будет не особо. Вот так вот, то есть. И тут дальше просто уже возвысим повыше, повыше, повыше. И наверху набросаем партиклов. А возможно, я тут даже не партиклы сделаю, а паутинку. Что ж, вот. Тут можно вырезать. Дальше. Из декоративных мы возьмем сеточку, естественно, железную, прутья. Возьмем... опции нет, это попозже. Что ж, будем делать носочки. Вот тут вот сделаем еще так. Ладно, красным ковром сейчас вот так сделаю, потом его уберу, а то у меня сейчас немножко места не хватает, чтобы делать то, что я сейчас хочу. Так вот, так вот. Все, хорошо. Можно убирать. Дальше огнево можно вот так поставить. Все, можно тоже убирать. Решетку.
Угу, нормально. И решетку здесь. Все, хорошо. Далее носочки. Красный носочек тут будет. Вот так. Блин, даже вот как-нибудь вот здесь то нужно изобразить. Так будет намного лучше. Так, так. Потом зеленый носочек, в котором, собственно, у нас типа конфетки лежат. И желтый носочек. Ну, не знаю, как-то вот на синенькой уже не хватит места, к сожалению. Ну, что поделаешь. Так, так, так. Все, 3 носочка сделано. Это можно все убирать. Абсолютно все. И делать партиклы. Партиклы берем мы. Мне нужен дым. Это что такое? Это дым? Интересно. Ну-ка. Это вот такой вот. Нет, мне не надо. Это не очень. Это от коренной породы, как бы, партиклы исходящие. Ну, это черный смог, вроде. Вот это? Да, все. Это мы поднимаем до сюда где-нибудь. Все, вот у нас там. Дальше здесь. А огонь у нас пропал, к сожалению. И сейчас нужно будет тогда мне сделать барматский блок огнева. Сейчас мы это все сделаем по-быстрому. Так. Где зажгем. К сожалению, у меня огонь пропал. Каким-то чудом. Что ж. Ну, вполне себе так получилось. И осталось мне поменять только все на досочки. Ну что ж. Получилось достаточно уютно. Можно сделать какие-то блоки, подарки разбросать. Розовенькую, желтенькую. Эх, елочку. Не успею немножко сделать, ну да ладно. Вот так, так. Ну не знаю. Вполне себе так. Неплохо, вроде бы вышло. Что ж, что здесь сделали? Да, труба, почему бы нет. Тем не приводится как дымовая труба. Ну тут на окей. Постройка достаточно легкая. Тут окей, серьезно. Тут вот он постарался, сделал в виде комнатки и вот такой вот камин. Кстати, нужно было использовать ступеньки, чтобы сгладить более лучше. Тут нет. Ну, окей, good, я дам все-таки. Не буду жалеть. Этот чувак ему вообще amazing дал. Физер. Ну, допустим, вы, может, какие-нибудь друзья. О, кстати, вот этот вот каминчик сделан вообще очень классно. Мне прям нравится. Вот, а остальные стали такие. Я вот за это бы дал больше, между прочим. Потому что камин сделан, ну, достаточно красиво. Он поработал с блоками, попарился. Прикольно. Здесь зачем-то включен нам дождь, и вот это вот, это печалька. Чувак, это печалька, это даже немножко непонятно, что это такое. Поэтому ставлю, собственно, самую плохую оценочку и пишу бум. Нет, не бум. Ну, очень жаль. Очень жаль. Что ж, дальше дождь прекращается, это очень хорошо, и у нас, ну, вот такой, как бы, каминчик. Ну, тут на окей. Он не такой уж большой. Хоть и детализированный, но он маленький. Поэтому good я тут не дам. Переходим далее. Здесь тоже каменчик небольшой, но... О, нет, чувак, он слишком простой. Прости, но за это я точно дам мех. Не самую плохую оценку, я понимаю, что это такое, но тут мех. Серьезно. За что такие дают, я не вижу. Не понимаю. Вот это просто вырвиглазное чудовище какое-то непонятное. И ставят, главное, кто-то вот Amazing. Нет. Ну, я уже думал, он поставил, типа, ему Amazing, но что-то еще дают окей, я не понимаю. Может быть, реально сейчас модно в тиме, сейчас они бегают все, друг другу Amazing ставят, строят сами какую-нибудь вот такую. Чем это не особо. И вот это вот как-то вот печально, мне кажется. Тут на мех. Немножко не очень. Лучше, наверное, бы я взял белый смог, но не знаю, с черным достаточно неплохо выходило. Посмотрим, что поставят мне. Тут типа носочки у меня сделаны елочка, подарочки.
и внутри горит огонек. Почему бы нет, с тематикой я совладал. Что ж, переходим дальше. У нас здесь какие-то книжки, кроватка и очень печальный камин. О, божешки, тут мех. Тут точно мех, и смотрите, огонь парит. Огонь парит, ребят. Да уж, это странно. Очень странно. Тут тоже сделали стрит с носочком, сделали конфетку, но каминчик тут немножко попечальней моего будет. Как-то вот не совсем. Ну, я дам ему окей. Опять же, вот этот крипер, который со мной в прошлой части попался, и он мне ставил самую плохую оценку, а кому-то одному чуваку ставил амейзинги. Ну что ж. И выиграл, собственно, он, потому что он ему поставил амейзинг. Ребят, ну вот, просто называется Тима. Тима. Лариса и вот этот вот диджей Флоба. Я вот немножко не понимаю, почему вот так вот бывает. Ну да ладно. Собственно, с вами был я, Мистер Сейлмен. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальчики вверх, оставляйте свои комментарии. Что ж, всем удачи, всем пока. Пока-пока.